Мы вас приветствуем и поздравляем с прекрасным праздником, с нашим пятилетием. Nous vous saluons et nous vous félicitons. Nous disons bonne fête pour les 5 ans de notre Église. Un grand merci. И знаете, когда праздник, Vous savez, quand c'est une fête, должна быть и радость. il doit avoir la joie. И у нас будет радость, потому что, во-первых, с нами Господь наш Иисус Христос. Nous allons Он avoir la есть joie. самый главный. Nous allons avoir la Самый главный, от которого все начало. C'est Потому celui что qui a если бы не было commencé. нашего Господа, не было и этого праздника. Parce que s'il y avait pas le Воздадим Ему Seigneur, славу, воздадим Ему честь и большое спасибо Господу. un grand merci au Seigneur. Да. Если вам не трудно подняться, чтобы мы поблагодарили нашего S'il n'est Господа, pas difficile pour vous, mettez-vous debout. Nous allons remercier notre Seigneur. помолимся Nous allons prier. молитвой благодарности нашему Богу. Prière de remerciement à notre Seigneur. Отец Небесный, Père, во имя Господа нашего Иисуса Христа, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, мы благодарим, Господь, за этот прекрасный день nous Божий. te remercions pour ce jour merveilleux. Все дни прекрасные, которые Ты создал. Tous les jours que tu as créés sont merveilleux. Но этот день особенный, Господь, день. Праздничный день Божий. Et ce jour, c'est un jour spécial, un jour de fête. Мы благодарим, что Ты нас путеводил. Nous te remercions parce que tu nous as conduits. Ты проводил нас через трудные моменты. Tu nous as fait passer au travers des situations difficiles. Но Ты, Господь, верил всегда Mais tu as été toujours fidèle. и давал нам надежду, Et tu nous as toujours donné de l'espoir. что мы победители. Et que nous sommes des victorieux. И Твоей силой, Боже, Твоей любовью мы можем побеждать. Au travers de ta puissance et de ton amour, nous pouvons avoir la victoire. И только Тебе вся слава и честь, Господь. Toute la gloire et l'honneur ne reviennent qu'à toi seul. Потому что если бы не было Тебя, Господь, Parce que si tu n'étais pas, не были бы эти прекрасные, счастливые лица и сердца. nous n'aurions pas eu ces beaux visages que nous voyons. Не было бы ничего, Господь. On aurait pu avoir rien. И этого праздника тоже бы не существовало, Боже. Et cette fête ne devait pas non plus exister. Мы также просим Тебя, чтобы Ты благословил нашу церковь, Господь, и на будущее. Nous te demandons également de bénir notre Église pour l'avenir. Мы отдаем, Господь, в Твои руки, святые и сильные, и крепкие, Боже, нашу жизнь, Господь. Nous adonnons nos vies entre tes mains qui sont saintes. Каждую душу, каждое сердце, Господь, которое присутствует сегодня здесь, Боже. Chaque âme, chaque cœur qui est présent aujourd'hui. И я верю, Господь, Et je crois, Seigneur, что Твоя любовь, Господь, que ton amour никогда не покинет нас, Боже. ne nous délaissera jamais. Тебе вся слава и честь, À toi la gloire et l'honneur, величие, Царь царей. le roi des rois. Тебе, Господь, благодарность, Боже, наших сердец. Nous te remercions de tout cœur. Будь прославен, Боже. Sois élevé. И мы поздравляем Тебя также с этим пятилетием, Et nous te Господь. disons également bonne fête pour ces 5 ans d'anniversaire. Спасибо, Боже. Merci Аминь. Seigneur. Amen. Будьте благословенны. Soyez bénis. И пускай радость на самом деле наполнит наши сердца. Et que la joie remplisse nos cœurs. Аминь. Amen. Ты знаешь, что твой Бог бесконечный, Он всемогущий, Он сильный. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Иисус, вся слава будет Тебе на этом месте, Бог. Вся слава Тебе. Мы собрались сегодня для Тебя, Отец. Мы хотим коснуться Твоего сердца. Мы хотим порадовать Тебя, Бог. Пусть каждое сердце в этом зале, каждый человек вознесет Тебе благодарность за эти 5 лет, через которые Ты нас провел. За то, что Ты был с нами, за то, что Ты поддерживал, за то, что Ты проводил, за то, что Ты верный, великий Бог. Аминь. Воздай Богу славу. Всемогущий, бесконечный, Ты святой, великий, вечный Бог, Царь царей всех, Ты Бог верный, несравненный. Тебе, Иисус, вся слава. Ты Бог всемогущий, вечный, вездесущий. Слава. Тьму Ты победил, свободу подарил, мой Бог. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Мы верим, Бог, что Ты подарил нам эту свободу каждому из нас в жертве Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Отец.
непобедимый. Мой Бог, только Ты, Ты невероятный, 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 непобедимый. Мой Бог, только Ты, Ты. Слава тебе, Господь! Только Ты наш Бог невероятный, непобедимый. Слава тебе, Господь! You are so amazing. God, you are almighty, strong, and you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, you are so amazing. God, you are almighty, strong, and you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, we lift you high. Jesus, we lift you high. Скажи, Тебе, Иисус, вся слава. Ты Бог всемогущий, вечный, вездесущий. Слава. Тьму Ты победил, свободу подарил. Вся слава. Ты Бог всемогущий, вечный, вездесущий. Слава. Тьму Ты победил, свободу подарил, мой Бог. Мой Бог. Невероятный, непобедимый. Мой Бог, только Ты, Ты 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 невероятный, непобедимый. Мой Бог, только Ты, Ты. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Тебе! Аллилуйя! Слава Тебе, Господь! Мы воздаем Тебе всю славу и всю честь. Ты знаешь, что Твой Бог невероятный, и Твой Бог непобедимый. Аминь. И Он вездесущий, и Он всемогущий. И мы служим такому прекрасному Богу. И сегодня воздаем Ему всю славу с благодарением Твоего сердца за все, что Он сделал в Твоей жизни, и за то, что Он еще совершит для Тебя в этой жизни. Спасибо Тебе, Бог. Аллилуйя. Ты удивительный наш Бог. Ты прекрасный. И до бездны глубин величие свое Ты в творении явил. От осенних листов до цветения весны все творение поет, славят Бога они. Будем славить удивительный, восхитительный. Ты вывел звезды на небо, им дал имена.
свет молнии в небе заставил сверкать, и в небесных хранилищах держит снега. Сотворил ты нам солнце и дал ему свет, и в вечерней прохладе являешь ответ. Будем славить, удивительный, восхитительный, ты вывел звезды на небо, им дал имена. Ты изумительный Бог, ты величествен, ты могуществен, видящий сердце мое, возлюбивший меня. Ты изумительный Бог, удивительный, восхитительный, ты вывел звезды на небо, им дал имена. Ты изумительный Бог, ты величествен, ты могуществен, видящий сердце мое, возлюбивший меня. Ты изумительный Бог. Аллилуйя, Господь, мы славим Тебя. Ты изумительный Бог. Слава Тебе. Твой Бог, Он изумительный. Скажи сейчас вместе с нами. Удивительный, восхитительный, ты вывел звезды на небо, им дал имена. Ты изумительный Бог, ты величествен, ты могуществен, мы, преклоняясь, хотим возвестить всей земле, как изумителен Бог. Удивительный, восхитительный, ты вывел звезды на небо и дал имена. Ты изумительный Бог, ты величествен, ты могуществен, видящий сердце мое, возлюбивший меня. Ты изумительный Бог, ты изумительный Бог, ты Господь, видящий наши сердца, ты Господь, возлюбивший нас еще до начала мира. Мы благодарим Тебя, Небесный Отец, за Твою любовь, за Твою любовь. Спасибо Тебе, Бабочка, спасибо Тебе за Твою безусловную любовь, за то, что Ты принимаешь, за то, что Ты любишь, за то, что Ты направляешь. Драгоценный Дух Святой, просто касайся наших сердец, наполни нас Своей любовью, обнови наш разум, Бог. Пусть каждый человек в этом зале почувствует, что Ты Отец, Ты любящий Бог. Касайся нас, Дух Святой. Мы прославляем Тебя, наш Бог. Мы поклоняемся Тебе. Вся хвала Тебе, вся честь Тебе, все благодарение Тебе. Отец, мы любим Тебя. Мы любим Тебя, Отец, мы поклоняемся Тебе. Папочка, пусть эта хвала коснется Твоего сердца. Слава Богу! Gloire à Dieu. Мы также хотели бы рассказать вам, что очень много гостей, которые хотели нас поздравить, не смогли присутствовать здесь сегодня среди нас. Nous aimerions vous dire également, il y a beaucoup des invités qui voulaient nous souhaiter bonne fête, mais malheureusement, ils n'ont pas pu être avec nous. Как хорошо, что мы живем в 21 веке, есть интернет, есть видеосвязь, есть камеры, и все, что мы не сможем сказать друг другу лично, мы можем увидеть по видео. C'est une bonne chose que nous vivons au XXe siècle, qu'il y a la possibilité au travers de la vidéo, de l'internet, de transmettre les salutations parce qu'on ne peut pas les voir. Поэтому с большим удовольствием представляем вам людей, которые хотят поздравить вас, церковь, нашего драгоценного пастыря, с днем рождения. Обратите свое внимание на
наши экраны, будем принимать поздравления. Voilà pourquoi c'est avec un grand plaisir que nous allons vous présenter des personnes qui veulent nous souhaiter bonne fête, qui veulent souhaiter bonne fête à l'église, bonne fête au pasteur. Nous allons regarder, suivre la vidéo. Дорогая церковь Слова Жизни в городе Монреаль и дорогой пастор и брат Приск, я приветствую вас и поздравляю с 5-летием, поздравляю с днем рождения вашей церкви. Это здорово, что вы родились. Бог насадил вас в этом городе, где вы есть, в стране, в которой вы живете. И я молюсь и благословляю вас в этот особенный день, день рождения Христовой Церкви и вашей поместной церкви. Благословит вас Господь. И кое-что из Божьего Слова. В первом послании Иоанна написано, что не в том любовь, что мы возлюбили Бога, а любовь состоит в том, что Он возлюбил нас. Что это означает? Христианская жизнь, христианская вера, она строится не на нашей любви к Богу, а на Его любви к нам. На самом деле это очень надежное и крепкое основание. Это скала. Бог возлюбил нас во Христе Иисусе. Наша любовь к Богу может колебаться, но Его любовь к нам никогда не поколеблется. Это твердая скала, это надежное основание, это настоящая вечная опора. И я молюсь, чтобы на этом основании вы продолжали строить и церковь, и свою личную жизнь с Богом и другими людьми. Я радуюсь вместе с вами. Моя семья радуется вместе с вами в этот особенный день. Благословит вас Господь. И надеюсь, мы очень скоро увидимся. С миром Божьим. Приветствую вас, церковь в Монреале, церковь Слова Жизни, пастор Приск и его семья, и все мои друзья в этой церкви. Я вас очень люблю. Я был вместе с вами с самого начала, я продолжаю быть вместе с вами в молитве. Я крайне редко бываю в Канаде, сейчас другое время. Но мы хотим вас поздравить. 5 лет церкви – это уже хороший возраст. Не то чтобы вы старенькие, нет, вы все еще маленькие, молодые в смысле. Но тем не менее, за 5 лет вы уже многое сделали. Церковь подросла и научена. Есть хорошие результаты у церкви Слова Жизни в городе Монреаль. С чем я вас и поздравляю. И хочу вам пожелать, чтобы вы еще больше принесли плода в следующие 5 лет. Пускай эти следующие 5 лет будут, как, знаете, у нас в старое время были 5-летки, я имею в виду в Советском Союзе. Пускай эта 5-летка новая даст вам минимум 100 новых людей в церкви Слова Жизни в городе Монреаль. Очень вас любим и благословляем. Со мной стоит часть нашей церкви Победа в городе Одесса. Сегодня было у нас молитвенное служение. И вот мы приняли решение всеми, кто здесь есть, поздравить вас с днем рождения. Давайте все скажем: поздравляем! Bonjour, Pasteur Prisc. Je salue aussi toute votre congrégation aujourd'hui et toutes les personnes honorables qui se trouvent certainement avec vous. J'aurais aimé venir en image, mais le temps nous a manqué pour produire une vidéo. Cependant, je voulais absolument vous parler de vive voix et vous dire combien je vous apprécie, combien c'est une bénédiction et un honneur pour moi de vous connaître. Et je suis toujours dans l'ébahissement lorsque je vois les ouvrages que vous accomplissez, que je vous vois croître, toujours le sourire aux lèvres, toujours soumis à Dieu. Ce que j'apprécie le plus de vous et que j'honore, c'est votre humilité. C'est la simplicité avec laquelle vous faites les choses, mais l'énergie aussi et le cœur que vous y mettez. 5 ans. 5 est le chiffre de la grâce. Et présentement, vous avez construit les fondations du ministère que le Seigneur a pour vous. Il est écrit dans la parole de ne pas dénigrer les petits commencements. Oui, il y a les petits commencements, mais vient un temps aussi où il y a la croissance, l'accélération et la multiplication. Dieu nous avait annoncé pour 2018 que ce serait une année de multiplication, de croissance et d'accélération. Mais nous connaissons notre Dieu aussi et savons que lorsqu'il nous annonce quelque chose, il nous dit ce qu'il veut faire. Mais il s'attend à ce qu'on prie pour ces choses.
Donc, c'est ce que je fais aujourd'hui en ce jour d'anniversaire de votre ministère, de sa 5e année. Je prie pour que les derniers mois de l'année, il y ait une accélération de la croissance de votre ministère, une multiplication de tous les moyens nécessaires pour accomplir l'œuvre que Dieu vous a confiée. Si vous croyez que vous avez vu des grandes choses jusqu'à maintenant, attendez de voir les plus grandes choses encore que Dieu vous réserve. Nous sommes bénis que vous soyez venus vous établir au Québec un jour, parce que vous faites partie de ces serviteurs qui sont des vrais, qui ne sont pas venus pour prendre, mais qui sont venus pour donner, qui sont venus pour ajouter, qui sont venus pour faire grandir le royaume et s'intégrer avec nous. Je vous souhaite longue vie, ainsi qu'à votre famille, à tous les membres de votre congrégation, et longue vie à votre ministère. Que Dieu vous garde et vous bénisse. Et sachez que vous avez à Québec des frères et des sœurs qui vous apprécient, qui vous aiment. Et nous vous gardons dans nos prières. À bientôt, Pasteur Prisque. Et bonjour à tout le monde. Bonne fête. Que vous festoyez en grande parce que notre Seigneur est grand. Et je suis certaine que ça va être une journée extraordinaire. Je vous bénis. Shalom, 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 peuple de Dieu. Bonjour, bonjour à vous. Je suis Franck Lalicini, depuis le Congo, Pointe-Noire. Donc je voudrais vous adresser toutes mes vives félicitations pour l'anniversaire de l'église, pour les 5 ans. Que Dieu soit loué, que Dieu soit glorifié, que sa gloire soit à jamais manifestée, et que sa main puissante continue à agir pour tous les membres, pour tous les fidèles, pour tous les hommes et toutes les femmes de foi. Merci à vous, grand merci à vous, que Dieu soutienne votre ministère, que Dieu puisse fortifier vos dirigeants, que Dieu garde notre foi et votre foi intacte, et que ces bénédictions et ces grâces infinies puissent nous accompagner toujours et à jamais. Merci, que la gloire lui revienne à lui et à lui seul, que l'honneur, la magnificence reviennent à lui et à lui seul, dans le nom puissant et merveilleux du Seigneur Jésus-Christ. Merci à vous. Joyeux anniversaire. Bien à vous. Depuis le Congo, Franck Lalicini, de tout cœur avec vous. À bientôt. Nous avons suivi des félicitations qui ont été transmises par voie vidéo. Alors, je vais faire la traduction de la première vidéo. C'était le pasteur de notre pasteur Prisque. Il s'appelle Alexandre Danilevski. Il se trouve à Lugansk. C'est lui qui était son pasteur. Alors, dans son souhait, il a dit que c'est une bonne chose que le Seigneur nous a établis dans ce pays. C'est une bonne chose que le Seigneur a mis à cœur qu'on commence une église ici. Il nous a souhaité bonne fête. Il a dit que nous avons maintenant 5 ans. Par contre, il a donné une petite exhortation. C'est dans le premier chapitre du livre de Jean, le chapitre 4, là où il disait que la foi chrétienne et la vie chrétienne est constituée du fait que c'est Dieu qui nous a aimés en premier. Ce n'est pas nous qui avons aimé Dieu, mais Dieu nous a aimés en premier. Du fait que Dieu nous a aimés en premier, il demeure fidèle et son amour ne chancellera jamais devant nous. Il peut arriver dans notre marche, dans notre amour, on peut avoir des moments difficiles qu'on oublie le Seigneur, mais Dieu ne nous oubliera jamais. Et puis il nous a encouragés de continuer dans la même sorte, dans la même voie, de rester fidèle au Seigneur parce que c'est un roc, il est fidèle de continuer à construire. Et il nous a bénis comme église, il a béni le pasteur, il nous a dit de continuer dans la même lancée et à très bientôt. Dans la deuxième vidéo, on peut applaudir. Dans la deuxième vidéo, c'était le pasteur Privalov, Sergei. C'est le pasteur de l'église Victory qui se trouve à Odessa. Maintenant, il est statué aux États-Unis. Mais il nous fait ses souhaits également. C'est un des pasteurs qui a été avec nous dès le début.
Il a dit dans sa vidéo que j'étais avec vous dès le début. Je vous souhaite également bonne fête. Pour les 5 ans passés, vous avez accompli beaucoup de choses. Le Seigneur a permis cela. Et je souhaite que pour les 5 prochaines années, minimum 100 nouveaux fidèles à l'Église. Et avec tous les membres de l'Église qui étaient le jour qu'ils ont fait la vidéo, c'était le jour de leur prière. Ils nous ont souhaité également bonne fête. На следующем видео, которое было на французском языке, это была пастор Марлен Беладо. Она является пастырем церкви в городе Квебек. Она также поздравляет, пастор Приск, вас с этим торжественным событием, с 5-летием. Она поздравляет вас, дорогая церковь, и всех гостей, которые присутствуют в этом зале. Она говорит, что она очень рада знать вас, служить с вами. Ее восхищает ваше отношение к служению, которое всегда полно оптимизма, улыбки, что вы являетесь верным служителем. Но особо она подчеркнула качество верности, которое присутствует в вашем характере. Она почитает вас, это качество, и благодарит Бога, что знакома с вами, что знает членов церкви, и поздравляет вас. К сожалению, у нее не получилось записать прямое видео поздравления, так как были какие-то проблемы. Но, что самое приятное, она говорит, что 5 лет церкви. 5 цифра – это число благодати. И она молится о том, чтобы в этом году, последний 2018 год, это год умножения и роста. И она молится, чтобы за последние месяцы, до начала наступления 2019 года, Бог еще больше умножил нашу церковь. Она говорит, не смотрите на то, что было до этого. Она говорит, возможно, это маленькая дата, но то, что впереди, гораздо больше того, что было. Ожидайте от Господа, Бог будет умножать, умножение и рост. Поэтому принимаем Церковь Божья. Она молится, чтобы Бог сохранил нас, чтобы мы также продолжали служить Господу вместе, и чтобы мы всегда знали, что в городе Квебек есть братья и сестры, которые поддерживают нас, молятся за нас и любят за нас. И на последнем видео, которое мы с вами видели, это был родной брат нашего пастыря Приска, его зовут Франк Лалисини. Он также поздравляет вас, церковь, с днем рождения. Он хочет поздравить церковь и пастыря и прежде всего сказать слава Богу. Слава Богу за церковь, за служение, которое есть здесь, за могущество, которое Бог являет здесь. Спасибо вам, дорогие мужи и жены веры, за ваше служение. Пусть Божье благословение пребывает с вами и сопровождает вас. Он воздает честь, славу только одному Богу за все. С днем рождения, 5 лет – это серьезная дата. Слава Богу. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу, церковь. Gloire à Dieu, Église. С праздником каждому из вас. Bonne fête chacun d'entre vous. С праздником. Bonne fête. С праздником. Bonne fête. Поздравляю вас, 5 лет. Je vous souhaite bonne fête, 5 ans. Немного, но не мало. C'est pas beaucoup, mais c'est pas aussi petit. Но Бог верен. Mais le Seigneur est fidèle. Amen. Amen. Бог верен. Le Seigneur est fidèle. Спасибо большое. Un grand merci. И я вышел просто хочу представить человека, который играл большую роль в моей жизни. Je suis sorti pour vous présenter une personne qui a joué un grand rôle dans ma vie. Потому что это человек, через который люди, которые помогли мне прийти к Богу. Ce sont des gens qui m'ont aidé à ce que je puisse donner ma vie au Seigneur. Это семья Скуматовых. C'est la famille Skumatov. Это мои духовные родители. Ce sont mes parents spirituels. Сегодня Михаил не смог приехать сюда. Aujourd'hui, mon père spirituel Michael n'a pas pu être avec nous. Он был здесь, когда было мое рукоположение, они прилетели. Mais il était ici quand on m'avait ordonné comme pasteur. И прилетела только его жена. Il n'y a que sa femme qui est parmi nous aujourd'hui. Людмила Скуматова. Людмила Skumatov. Она моя мама духовная. C'est ma mère spirituelle. Они меня привели к Богу на самом деле. Ce sont eux qui m'ont amené au Seigneur. Это в далекой Украине, еще в далеком Красном Луче. Et c'est vraiment loin en Ukraine, dans une ville qu'on appelle Krasna Luch. И кроме того, что они мои духовные родители, À part que ce sont mes parents spirituels, это стали как родные для меня стали. ce sont devenus comme mes parents biologiques. Они были как называют пассажир, как родители названы называют, да? На свадьбе они были названы моими родителями. À mon mariage, ils étaient appelés comme mes parents. Когда были переговоры по моей свадьбе,
Quand il y avait eu des discussions par rapport à l'organisation de mon mariage, Cada vez переговоры со стороны родителей Вики и так далее. quand il y avait eu ce genre de discussion avec le côté de ma femme qui est Vika, Именно сватовство, так скажем по-простому. c'est-à-dire que quand on organise pour faire le mariage, Именно они представляли моих родителей. Именно они были моими родителями. ce sont eux qui ont représenté mes parents biologiques, ce sont eux qui étaient mes parents en ce moment-là. Они également. помогли мне вырасти духовно до того, как я сюда приехал. Ils m'ont permis, ils ont éduqué spirituellement jusqu'à ce que je vienne ici. На самом деле, я очень рад. Et je suis très content. Вы видели моего пастора Александра Данилевского? Vous avez vu mon pasteur Alexandre Danilevskava? И я, и Александр Данилевский, мы все родились у них. Et moi et mon pasteur, nous sommes tous les fils de ce couple. Амен. Amen. Амен. Амен. Поэтому я хочу пригласить Людмилу Скуматову. Voilà pourquoi Пожалуйста. je veux inviter Ludmila Sukumata. Спасибо большое. Un grand merci. Пожалуйста. С днем рождения! Bonne fête. С днем рождения, церковь! Bonne fête, Église. Аллилуйя! Alléluia. Слава Господу! Gloire à Dieu. Знаете, это действительно такой праздник. Я скажу вам, что я прилетела в четверг, Vous в пятницу вечером. savez, c'est une fête. Je suis arrivé le jeudi et le vendredi dans la soirée. Я пришла сюда с Приском. Je suis venu à cet endroit avec le pasteur Prisk. И знаете, я увидела, что происходило здесь в церкви. J'ai vu ce qui se passait ici à l'église. Вы знаете, здесь было как в муравейнике. Ici, c'était comme s'il y avait une fourmilière, il y avait Все des gens qui что-то travaillaient. делали. Les gens faisaient quelque chose, ils travaillaient, ils préparaient. Одна сестра делала эти цветы с такой Une sœur любовью. faisait ses fleurs avec une telle amour. Я смотрела, думаю, такая красота, и она так аккуратно это все делала. Je regardais, je disais, quelle beauté, elle faisait ça de façon attentive. Кто-то здесь делал что-то на стульях, поправлял. Quelqu'un ici faisait quelque chose sur les chaises et faisait. Дети, молодежь репетировали. Les enfants et la jeunesse, ils étaient en train de faire des répétitions. Что-то происходило на кухне. Des choses se faisaient également dans la cuisine. И знаете, что самое главное, что я ощущала присутствие Божье. Vous savez, ce qui est important, ce que je sentais, c'était la présence de Dieu. Я смотрела на все это и думаю, слава тебе, Господь. Je regardais tout ça, je disais, gloire Это à toi, Seigneur. твоя церковь. C'est ton église. И это жизнь церкви. Et c'est ça la vie de l'église. Как в Уле. Comme ça se travaille tous ensemble. Вы знаете, и тогда, когда эта жизнь, Et voilà, c'est она ça quand il y будет a- все время у вас присутствовать, Et tant que vous allez avoir la même vie qui va continuer en vous, вы будете жить и расти. vous allez vivre et puis vous allez grandir. Это да и аминь. C'est un da, un oui Если et amen. вашим девизом не будет «О, я грешник бедный, правда я такой», Si votre devise n'est pas que, oh, moi je suis pécheur, je suis а celui-là, вашим девизом будет «Победа в Боге», votre devise devrait Победа être в имени Иисуса la Христа, victoire au nom de Jésus-Christ. вы будете иметь эту Et победу. vous allez avoir cette victoire. Аллилуйя. Alléluia. И вы знаете, Vous savez, вчера, когда пастор Приск говорил, что мы стоим на слове, vous savez, hier, quand le pasteur Priest потому disait что que nous Бог sommes sur la foi, сказал, я создам церковь, и врата ада не одолеют parce que le ее. Seigneur a déclaré, je différerai mon église et les portes de l'enfer ne pourront Это jamais. да и аминь. Et c'est oui et amen. И вы знаете, Господь не сказал, я создам церковь, и дьявол не прикоснется. Le Seigneur n'a pas dit que je différerai mon église et le diable ne va pas toucher. И дьявол не подойдет близко, Et le diable ne viendra même pas plus потому что proche. это моя Parce церковь. que c'est mon église. Господь сказал, и врата ада не одолеют ее. Le Seigneur a dit, les portes de l'enfer ne proviendront point. Это говорит о том, что будет битва, Ça veut dire qu'il va y avoir un будет combat. война, Il va y avoir la guerre. будет Il сражение. va y avoir des combats. И в этом сражении Et dans ces combats, дьявол не будет иметь победы. le diable n'aura jamais la victoire. Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Alléluia. Вы держитесь этого слова. Vous devez Держитесь prendre cette этого parole et слова. rester avec cette parole. И знаете, еще одно такое мое пожелание Vous savez, вам. encore un de mes souhaits, Будьте всегда вместе. soyez toujours ensemble. Будьте едины. Soyez un. Когда вы вместе, Quand vous êtes вы ensemble, сильны. vous êtes fort. Когда кто-то отделяется, S'il y a un qui se met de côté, дьяволу очень легко поразить этого le diable человека. peut facilement le combattre. Если вы видите, что кто-то хромает, Si vous voyez il y a un поддержите. qui est un peu en difficulté, vous devez le soutenir.
Когда вы вместе, Quand vous êtes вы ensemble, сильны. vous êtes fort. Когда вы вместе, Quand vous êtes вы будете ensemble, всегда иметь Vous allez победу. toujours avoir la victoire. И следующее. Et le suivant, В Иоанна 15 главе, в 12 стихе Jean написано: 15, 12, il est écrit, «Да любите друг друга, vous devez aimer les uns les autres, как и я возлюбил вас». comme je vous ai aimé en premier. Дорогие мои, посмотрите на каждого Mes из chers, нас. regardez à chacun d'entre nous. Правда же мы несовершенны? Regardez, nous ne sommes pas des gens qui sont parfaits. Ну, может быть, вы совершенны, я Peut-être знаю, que что vous я êtes parfait. Moi, несовершенна. je sais que je ne suis pas Вы parfait. знаете, я могу нервничать, Vous savez, je peux m'énerver. я могу раздражаться, Je peux avoir я des могу remords. что-то говорить, то, что Господь бы не хотел слышать от Je меня. peux déclarer des choses que le Seigneur ne И voulait pas тем не entendre менее cela de moi. Господь любит меня. Mais ne regardez pas cela, le Seigneur m'aime toujours. И Господь любит каждого из вас. Et le Seigneur aime chacun d'entre vous. Каждого из вас Chacun Бог d'entre любит. vous, le Seigneur aime. И вы знаете, Он И вы хочет, savez, чтобы вот так, как Он любит вас, Il veut, вот так вы любили друг друга. il veut que la manière dont il vous aime, que vous aimez les uns les autres. Несмотря на недостатки, Ne regardez pas ce que les autres n'en ont pas. несмотря на то, что что-то где-то хромает, Ne regardez pas du fait que quelque part, ils ont un peu de la difficulté dans что-то certaines не choses. Qu'il y a des получается, choses qu'ils n'arrivent pas à faire comme ils veulent. чтобы любовь была выше всего этого. Que l'amour soit au-dessus de toutes ces choses. Дорогие мои, Cher. если вы возьмете это, Si vous prenez cela, еще будет много вам il y поздравлений, aura encore beaucoup de souhaits. много пожеланий. Il y aura encore beaucoup de choses que les gens veulent dire. Но вы знаете, что любовь превыше всего. Vous savez que l'amour est au-dessus de toutes choses. Когда вы вместе, Quand vous êtes ensemble, когда вы любите друг друга, quand vous vous aimez, вы пройдете все. vous allez passer au travers de Вы tout. все пройдете. Vous passerez au travers Вы de toutes choses. выиграете все Vous allez сражения. avoir les victoires sur tous les combats. Вы вырастете. Vous allez grandir. И слава Богу. Et gloire à Dieu. До этого места Avant ce помог cet вам endroit, Господь. le Seigneur vous a aidé. Двигайтесь дальше. Continuez. Двигайтесь в Боге. Continuez avec le Seigneur. Двигайтесь в силе Его. Continuez dans sa puissance. Двигайтесь в Духе Его. Continuez dans son И esprit. Бог поднимет вас. Et le Seigneur va vous И élever. в этом городе Et dans cette ville, многие будут знать вас. beaucoup И sauront. будут знать, что там присутствует Бог. Ils sauront que là-bas, il y a la présence И de Dieu. будут идти в Et церковь. ils vont venir à l'église. Поддерживайте пастора. Et soutenez le pasteur. Вы знаете, что он у вас хороший. Vous savez qu'il est bon. Il est bon. Хороший пастор. C'est un Слава bon pasteur. Богу. Gloire à Dieu. Действительно хороший пастор. Oui, c'est Он la vérité. любит вас. Il vous Я aime. это заметила. Je l'ai remarqué. Я в прошлый раз, когда мы были, La fois passée, я quand j'étais увидела, là, как он любит J'ai свою vu comment церковь. il aime l'église. Он любит каждого из вас. Il Он aime каждого chacun d'entre помнит. vous. Он Il se каждого rappelle de chacun. знает, у кого Il нужно connaît что quelqu'un, спросить, il connaît кому qu'est-ce qu'il faut сказать, demander, о ком qui se passe. позаботиться. De qui Он s'occuper. любит вас. Il vous aime. Он любит Господа. Il aime le Seigneur. И он честный. Et c'est une personne qui est véridique. Это очень важно для пастора. C'est très important Быть pour un pasteur. честным. Être quelqu'un qui est véridique. Дорожите этим. Vous devez le chérifier. Дорожите и Vous поддерживайте. devez le chérifier et le И пусть soutenir. Бог вас сильно-сильно благословит. Et qu'il vous bénisse. Я вас очень люблю. Je vous aime. И примите привет от Михаила. Он не Recevez смог les salutations приехать, de mon mari qui ne pouvait pas но être avec он nous. вас тоже очень любит. Mais И qui мы vous вас, aime за вас également. молимся и Et nous prions pour поддерживаем vous et nous вас. vous soutenons. Благословение. Que le Seigneur vous bénisse. Пожалуйста, и Je vous en prie. есть... простите, пожалуйста, Людмила, это вы можете выйти, это для вас. Ludmila, ça c'est pour vous. Хотим просто сказать большое спасибо, пусть Бог благословит и хранит вас. Un grand merci, que le Seigneur vous bénisse. Пожалуйста, это не все. C'est pas tout. Можно фотографии, да, On peut faire une photo. Слава Богу. Gloire à Dieu. Хорошо иметь духовных родителей. Аминь. C'est une bonne chose avoir des parents spirituels. И хорошо не портить отношения ни с кем. C'est une bonne chose de ne pas gaspiller les relations avec n'importe qui. Ты никогда не знаешь. Tu ne sais jamais. Жизнь La vie, длинная. elle est longue. Жизнь длинная. La vie est longue. Особенно духовные отношения мы должны стараться иметь мир. Et vous savez, между нами. dans des relations spirituelles, nous devons essayer d'avoir la paix entre nous. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Знаете, я очень рад, что у меня есть духовные родители. Я могу о них говорить. Они могут приехать. Это классно. Vous savez, je suis très content que j'ai des parents spirituels et peuvent venir, je peux parler d'eux. Аминь. Amen. Спасибо большое за ваше служение. Un grand merci pour votre ministère.
Slava Bogu. Gloire à Dieu. Хорошо, что вы меня видите так вот. C'est une bonne chose que vous me voyez comme ça. Но когда я жил у них, Mais quand je vivais chez eux, Господи, упаси. oh Seigneur, Это была школа выживания иногда. c'était une école de survie. Я говорю духовно, я говорю. Je parle de façon spirituelle. Просто они резали направо-налево. Ils me coupaient à droite, à gauche, Если me я у вас corrigeaient. пастор такой обходительный, я постараюсь как-то аккуратно вам. Я, знаете, как-то вот, как это человек сказать, я подойду, я поищу, с какой стороны подойти, чтобы как-то его и не обидеть. Я как-то стараюсь. Vous savez, si moi je suis votre pasteur, j'essaie un peu de vous arranger, de faire à ce que de ne pas trop couper, de parler de façon diplomatique, vous savez. Есть люди, у них дипломатия есть, но есть люди, у них дипломатии мало. Il y a des gens qui ont de la diplomatie, il y a ceux qui ont peu de diplomatie. Вот. Когда она хочет дипломатии есть, когда не хочет дипломатии мало. Si elle veut, elle a la diplomatie. Si elle ne veut pas, il n'y a pas assez de diplomatie. У Михаила Скуматова Mais son mari, Mikhail Skoumatov, нет дипломатии. lui n'a pas de diplomatie. Иди садись, Il dit, слушай. viens, assois-toi, écoute. Садись, слушай. И он просто, он Il dit, тебе... assois-toi, et il commence. Знаете, но есть одно. Vous savez, il y a une Когда chose, ты понимаешь, quand tu comprends, что то, что мне говорят, et ce qu'on te dit, это правда. c'est la vérité. Он-то не придумывает. Il n'a pas inventé cela. То есть, да, я обижаюсь, да, Oui, мне больно, oui, мне je трудно. m'énerve, oui, c'est difficile pour Он-то moi. не ложь говорит. Mais lui ne dit pas le mensonge. Он-то правду Il говорит. dit la vérité. Тогда у тебя выбор. Voilà pourquoi tu as un choix. Уйти, зная правду, Ou bien sortir sachant c'est quoi la vérité, или оставаться, зная de demeurer, правду. de connaître ta vérité. А я решил остаться. Et j'ai pris la décision de demeurer. Амен. Amen. Большое спасибо. Un grand за merci. слушание. И хочу также пригласить и представить Et je veux aussi inviter et présenter один из также из моих наставников. un de mes mentors. Это Бишоп Серж. C'est le bishop Serge. Это пастор, который приутил нас, когда мы начали как церковь. C'est le pasteur qui nous a pris chez eux quand nous avons commencé cette église. Он верил в нас. Il croyait en nous. Когда нас встретил первый раз, Quand il nous a vus pour la première fois, он поверил, il a cru что что-то может получиться. qu'il y a quelque chose qui peut se faire. И пастор Серж, Et le pasteur Serge, мы очень рады, nous sommes très contents, очень благословены nous sommes très bénis тем, что до сих пор, du fait que jusqu'à présent, знаете, когда мне что надо, вы никогда не включите телефон. quand j'ai besoin, vous n'éteignez jamais votre téléphone, vous répondez toujours. Любой вопрос, N'importe quelle question, вы всегда отвечаете и объясняете. vous répondez et vous expliquez. Помощь нужна. Tu as besoin d'aide? Помощь нужна мне. Si j'ai besoin d'aide, Вы всегда рядом. vous êtes toujours à côté. Большое спасибо за Un это. grand merci pour Пусть ça. Бог вас Que le благословляет. Seigneur vous bénisse. Я хочу вас пригласить, вы сегодня нам будете служить словом. Je vais vous inviter, vous allez nous apporter la parole. С праздником. Bonne fête. С праздником церкви. Bonne fête, Église. Acclamons le Seigneur plus fort. Acclamez le Господа. Alléluia. Alléluia. Ça c'est merveilleux. Это замечательно. Alors je vous souhaite vivement bonne fête. Я вас поздравляю с праздником. Vous êtes des gens de victoire. Вы люди победители. Papa Ruslan, А где папа Руслан? mon grand David. Мой большой Давид. Oh, Papa Charlemagne. Папа Шарлемань. Mon frère Valodia. Мой брат Володя. Janine, Eva et tout le monde, je vous aime. Все Ева, все вас люблю. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Да благослови вас Господь. Amen, amen. Alors, j'aimerais Amen, amen. juste féliciter le pasteur Prisk et son épouse. Я хочу поздравить пастора Приск и его жена. Et toute l'église pour cette grande victoire. И вся церковь за эту великую победу. 5 ans, 5 лет ce n'est pas petit. это немало Dans la vie d'une в église. жизни церкви. Ça semble court. Это кажется, что маленько. Mais la maman spirituelle de notre pasteur vient de déclarer Но моя духовная мама, наша que пастор, l'église connaîtra des combats.
Що церква буде иметь сражение. Mais nous sommes plus que vainqueurs. Но мы больше, чем победители. Alléluia. Аллилуйя. Pendant ces 5 années, vous avez connu des combats. В течение этих 5 лет у вас было некоторые сражения. Amen, amen. Amen, amen. Mais Dieu vous a donné la Но Бог victoire. вам дал победу. Est-ce qu'on peut acclamer très très fort notre Мы можем Seigneur? acclamer наш Господа за это. Alléluia. Аллилуйя. Gloire à Dieu. Слава Богу. Alors, juste vous rappeler quelque chose qui m'a beaucoup touché. Я хочу вам напомнить некоторые вещи, которые мне коснулись. Lorsque votre pasteur, un homme de foi, Я когда ваш пастор, человек веры, et le bien-aimé Ruslan и возлюбленный Руслан, sont venus me rencontrer, когда они пришли встречаться со мной la первый раз. toute première fois. Первый раз. Vous savez, nous avions eu des expériences douloureuses. Вы знаете, у нас был неприятный опыт раньше. Il y a des gens qui avaient loué notre salle Есть люди, которые взяли наш зал в аренду, et qui n'ont pas payé. которые не платили и ушли так. Ça fait mal, Это mais c'est больно. pas grave. Mais c'est Но pas grave. не страшно. Alléluia. Аллилуйя. Et beaucoup de gens sont venus, nous avons dit non, niet, niet et niet. Многие люди пришли попросить в аренду, мы сказали нет, нет, нет. Mais lorsque votre pasteur, Но когда ваш пастор accompagné de mon frère Ruslan, sont venus, с моего брата Руслана, когда они приехали, j'ai reçu que ça, c'est Jésus-Christ qui les envoie. я увидел, я понял, что это Иисус их отправляет. J'aimerais qu'on acclame le Seigneur. Я хочу, чтобы мы acclamили Господа. Alléluia, gloire à Аллилуйя. Jésus. Слава Богу. Gloire à Jésus. Слава Иисусу. Vous savez, c'est bon d'avoir un pasteur qui est connecté à Dieu. Вы знаете, это очень хорошо иметь пастор, который имеет связь с Богом. Et pasteur Marlène a dit que c'est vraiment des gens qui sont venus pour donner et non prendre. C'est important. Пастор Марлен сказал, это те люди, которые пришли, чтобы отдавать, не чтобы забрать. Nous avons, pasteur Prisk, et vous tous, vous commencez à lui ressembler. C'est-à-dire, c'est une église de personnes intègres. C'est merveilleux. Мы видим, что это церковь, люди, которые являются честными. J'ai vu quand sa maman spirituelle parlait, je dis waouh, quelle femme puissante. Когда я видел, как ее мама духовно говорит, я увидел, какая мощная женщина. Alléluia. Аллилуйя. C'est une femme qui se tient debout dans le Seigneur. Это женщина, которая стоит в Господе. Une guerrière. Это человек, она стоит, чтобы сражаться. Et papa aussi, c'est un grand guerrier. И папа тоже человек, который сильно сражает. Et ils ont enfanté un puissant guerrier. И они родили большой такой человек, который стоит. Acclamons le Seigneur bien-aimé. C'est la fête. Это праздник. Alléluia. Alléluia. Gloire à Dieu. Слава Богу. Alors aujourd'hui, c'est pour moi une grande joie. Для меня сегодня это большая радость. Ma femme vous salue, elle viendra bientôt. Моя жена вас передает привет, она скоро придет. Elle prie pour vous. Moi, je peux oublier, il y a des soucis, il y a des problèmes. Mais ma femme ne vous oublie jamais. Moi, j'ai peut-être une question de facture, une question de ceci, le bâtiment, il faut réparer le toit, et je suis un peu distrait, mais elle ne vous oublie jamais. У меня много вещей в голове, иногда могу забыть, может давать помолиться, потому что там здание надо сделать, надо фактура, но моя жена никогда не перестает молиться за вас. Elle vous aime beaucoup. Она вас очень любит. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Alors, je crois que oui, c'est votre fête, mais c'est quelque part aussi ma fête. Да, я думаю, что это ваш праздник, но в каком-то это тоже мой праздник. Je me sens concerné, c'est ma fête à moi aussi. Я чувствую, что я тоже Alléluia. праздник. Это тоже Est-ce que je peux partager cette fête avec vous? Могу я поделиться это On праздник с acclame вами? le Seigneur. Аккламируем Господа. Amen, amen, amen. Amen, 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 Que amen. Dieu vous bénisse. Да благословит вас Господь. Alléluia. Alléluia. Vous êtes sur la bonne voie Вы в хорошем пути. et Dieu va vous amener dans une dimension extraordinaire. Бог поднимет вас на другой уровень, который замечательный. Maman pasteur a déjà tout dit. Мама пастор уже все сказала. L'unité. Единство. Alléluia. Elle a donné des conseils Она дала советы, inébranlables. которые нужны. Écoutons ce que la maman a dit. Слушай то, что она провозглашала. Mettons ça en pratique. И давай Rapide будем et это prompt. практиковать. И взять. Amen. Amen. Non seulement notre église sera dans la victoire, Не только наша церковь будет в победу. nos familles seront dans la victoire, Наши семьи будут в победе. et individuellement, je suis dans la victoire. И каждый Tu es из dans la нас, victoire. я буду в победу, и ты тоже в победу Alléluia. будешь. Аллилуйя. Amen. Amen. Alors très rapidement, Чем быстро je vais partager quelque chose avec vous. ce я matin. хочу поделиться с вами что-то.
qui se trouve dans l'épître de Paul aux Corinthiens. Который находится в книге Коринфян. La première épître, Коринфян, 1 Коринфян, le chapitre 4 et le verset 1 et 2. On va lire les deux premiers versets. 4 глава, с 1 по 2 стих. Mais avant la lecture, j'aimerais féliciter tout le service, David à la caméra, l'équipe de louanges, les fleurs tellement bien positionnées, tout est beau. Quand on rentre ici, même si tu as des troubles, tu rentres dans la paix. Ça c'est merveilleux. J'aime ça. Перед чем начинать, я хочу поздравить все служители здесь, группа прославления, те, которые святые сделали, Давид, который на камера. Когда ты заходишь в этот зал, даже если у тебя в голове еще у тебя много своих проблем, ты чувствуешь, что ты вошел, где есть мир. Alléluia. Это хорошо. Аллилуйя. On peut acclamer le Seigneur. Acclamez для Господа. Amen, amen. Amen, Vous savez, amen, amen. vous êtes déjà habitué à ça. Вы знаете, вы уже привыкли к этому. Mais quand quelqu'un revient de temps en temps, Но когда человек приходит время от времени, ça le frappe. Waouh! это его сразу касается. Вау! Votre église, c'est waouh! Ваша церковь это вау! Acclamons le Seigneur. Acclamez для Господа. C'est beau, c'est beau, c'est beau. Это красиво, это Amen, красиво. amen. Amen, amen. Alors donc, 1 Corinthiens 4, versets 1 et 2 nous dit ceci. 1 Коринфян 4 глава, с 1 по 2 стиха. Est-ce qu'on peut juste se lever, s'il vous plaît, Мы pour можем встать, чтобы honorer читать Слово Божие, la parole de чтобы Dieu. почитать Слово Божие. Merci beaucoup. Спасибо большое. Alors la Bible dit ceci, je vais lire en français. Ainsi qu'on nous regarde comme des serviteurs de Christ et des dispensateurs des mystères de Dieu. Du reste, ce qu'on demande des dispensateurs, c'est que chacun soit trouvé fidèle. Amen. Итак, каждый должен разуметь нас как служителей Христовых и домостроителей тайн Божьих. От домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался верным. Amen. Amen. Alors, vous pouvez vous asseoir, que Вы Dieu vous можете bénisse. сидеть, пожалуйста, да благословит Господь. Alléluia, Père, bénis Alléluia. cette portion des Écritures. Господь благословит это Et место Писания fortifie ton Église et bénis ton и Église. благословит твою церковь и давать нам понять. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Amen. Amen. Alors, un anniversaire, c'est un temps de joie et de fête. День рождения – это время праздник и праздник. Et c'est un temps qu'on prend pour remercier Dieu pour tout ce qu'il a fait dans notre vie. Это время, которое мы берем, чтобы благодарить Господа за то, что Он сделал в нашей жизни. Tout ce qu'il a fait dans notre église, За то, что Он сделал в нашей dans церкви, notre famille. в нашей семье. Et c'est aussi un temps de réflexion. Это время, которое мы можем размышлять. Parce qu'on sait que Dieu a un plan pour chacun d'entre nous et pour son église. Потому что мы знаем, что Бог имеет план для каждого из нас и для нашей церкви. Alléluia. Аллилуйя. Donc on va quand même réfléchir. Bon, nous avons fait 5 ans. И мы будем размышлять, думать, что мы 5 лет уже прошли. Et nous sommes plus que vainqueurs. И мы больше, чем победители. Nous sommes plus que vainqueurs. Мы больше, чем победители. Je suis plus que vainqueur. Я Amen. больше, чем победитель. Alléluia. Alléluia. Alors, le futur, qu'est-ce que Dieu me réserve? Qu'est-ce que Dieu nous réserve? Что Бог нас ожидает в будущем, что Бог приготовит для нас. C'est important que nous Это очень voyions важно, ce что мы que видим, Dieu a réservé pour nous. C'est что important. Бог приготовит для нас. Это очень важно. D'abord, il déclare que tu es plus que vainqueur, toi. Сначала Он провозглашает, ты больше, чем победитель. Quel que soit ce que tu es en train de traverser. Несмотря на что происходит с тобой. Aujourd'hui, c'est la fête. Сегодня это праздник. Tu glorifies le Seigneur pour tout ce qu'il a fait. Ты благодаришь Господа за то, что Он сделал. Mais tu vois déjà que tu es plus que vainqueur Ты видишь, что ты больше, чем победитель. dans tout ce qui va arriver bientôt. За все то, что произойдет скоро. Amen, amen. Amen, amen. Alléluia. Alléluia. Donc c'est bon de prendre le départ. Это очень хорошо начинать старт. Comme un coureur, Как человек, который бежит, il sait que lui, il est déjà premier. он знает, что он уже будет на первое место. Donc nous sommes en train de tourner un film en différé. То есть мы теперь начинаем просто играть фильм, который уже был совершено. Le C2, c'est en différé, on a déjà vaincu. CD, который мы играем, мы уже победили. C'est ça la vie de la foi. Это жизнь веры. Merci maman pour nous avoir parlé ce matin. Спасибо, мама, за то, что ты Je нам говоришь сегодня. dévorais tout ce qu'elle sortait. Я просто брал все то, что выходило от нее. Je mangeais ça rapidement. Я быстренько это кушал. Amen. Amen. Le monde de la foi. Мир веры. Tu sais déjà que Dieu t'a donné la victoire. Ты знаешь, что Бог тебе уже подарил победу. Amen. Amen. Donc votre église là, il n'y a rien qui va vous Ваша arrêter. церковь ничего не может вас остановить.
Faut pas voir, il y a trop de problèmes. Nina da smatit mnoga problem. Oh, ça coûte trop cher. Otauchen doraga. Mais l'or et l'argent appartiennent à ton Dieu. Zolota iding pnadjite webogo. Amen, amen. Amen. Non, c'est impossible. Это невозможно. Rien n'est impossible à ton Dieu. Ничего невозможно твоему Богу. Et rien n'est impossible à celui qui croit et toi, tu crois en Dieu. Ничего невозможно человек, который верит, и ты веришь. Alléluia. Аллилуйя. Donc vous comprenez que lorsque le temps qui arrive là, Вы понимаете, что время, которое придет скоро, c'est un temps où la gloire de Dieu va se manifester. Это время, которое будет явлена слава Божья. D'une façon très puissante. Могущественным образом. Le Seigneur va guérir, restaurer. Бог будет исцелять, будет Le восстановить. Seigneur va délivrer. Он будет освободить. Le Seigneur va bénir. Он будет Le благословить. Seigneur va restaurer. Он будет восстановить. Et le nom de Jésus-Christ, И имя Иисуса le Христа. puissant nom de Jésus. Могущественное имя Иисуса Je Христа. répète, le puissant nom Я de Jésus повторяю, могущественное имя sera Иисуса Христа. Он élevé. будет прославлен. Alléluia. Аллилуйя. Oh, que son nom soit béni. И чтобы имя было благословено. Alors, il dit que pour cela, Он говорит, что для этого, qu'on nous regarde, чтобы посмотреть на нас, premièrement, comme des serviteurs de Christ. чтобы на нас смотрели как служители Христа. Amen. Аминь. Pas comme des chrétiens en griffe. Не как в скобче верующие. Tout le monde est chrétien. Все верующие. Vous verrez des gens partout, tout le monde est chrétien. Вы partout. видите люди везде, они все верующие. Mais quand vous demandez aux gens, est-ce que vous êtes des serviteurs de Christ? И когда вы люди спрашивают, вы являетесь ли служители Христа, тогда... Attends. Non, Они- non, non. да, не, Moi, je suis juste un chrétien. я только верующий. Mais serviteur, c'est quoi? C'est quoi tout ça? Что такое служители? Это что? Un serviteur s'active pour le maître. Служители, он активируется, чтобы стать. Beaucoup de gens viennent juste à l'église pour prendre. Многие люди приходят в церковь только, чтобы забрать. Mais nous venons au Seigneur Мы приходим у Господа, pour lui obéir, чтобы Его быть pour послушным, être ses serviteurs. чтобы быть Его служителем. Alléluia. Аллилуйя. Une église qui a 5 ans, c'est une église qui est forte. Церковь, которая имеет 5 лет, это сильная церковь. C'est une église où chacun doit se déterminer désormais. Это церковь, где каждый должен знать свое Je место. suis un serviteur, une servante de Christ. Я служитель Бога. Quel que soit ce qui arrive. Несмотря на то, что произойдет. Alléluia. Аллилуйя. Quelqu'un qui s'appuie sur la parole de Dieu, qui s'active selon la parole de Dieu. Человек, который уповает на Слово Божье, который активирует согласно Слову Божьему. Il ne se pose pas des questions. Он не задает себе вопрос. Parce qu'il sait que son Dieu qui a parlé Потому что он сказал свой Бог, который проговорил, a raison. он имеет... Peut-être aujourd'hui, je ne comprends pas. Сегодня, может, я не понимаю, Mais je comprendrai. но я пойму потом. Amen, amen. Аминь, аминь. Donc, qu'on nous regarde Еще когда на нас смотрят, comme des serviteurs de Christ. как служители Христа. Les gens qui me voient Люди, которые меня видят au travail, на работе, à la maison, дома, dans la rue, на улице, en voyage, когда я путешествую, partout, везде, à l'église, церковь, on me regarde comme des serviteurs, они servantes. смотрят на меня как служители Бога. Amen. Аминь. Donc, je dois me poser la question, là, Я должен себе задать вопрос, да, est-ce que je suis servante ou serviteur de Christ? сейчас я служитель или служителя Бога. Est-ce que les autres me voient comme un serviteur, une servante de Christ? Другие, они на меня смотрят как служителя Божия или нет. Donc, mon témoignage doit parler plus que ma prédication. Мой свидетель должен говорить больше, чем мою проповедь. Ma vie doit parler plus que ce que je déclare de ma bouche. Моя жизнь должна говорить, чем больше то, что я провозглашаю. Ma façon de pardonner, Как я люди прощаю, d'intercéder, de prier, как я молюсь, когда de ходатайствую, compatir, когда я понимаю, что происходит с de другими, donner, чтобы давать, de recevoir. получить. Tout cela doit transpirer Christ. Это все должно передавать каким-то образом Христа. Amen, amen. Аминь, аминь. Donc c'est ça, servir le Seigneur avec joie. Это служить Богу с радостью. Mais un serviteur connaît aussi des situations difficiles. Служители тоже иногда проходят через трудные ситуации. Beaucoup de gens pensent que quand on est serviteur de Christ, tout doit être rose. Много людей думают, что когда ты служитель Божий, все должно быть роза, все хорошо. Doit être de belles fleurs comme ça toujours. Всегда должны быть такие красивые цветы, такие всегда. Une atmosphère de grâce comme ça, la joie. Такая атмосфера благодати, такую радость. Avec une équipe de louanges merveilleuses, des Такой guitaristes professionnels, alléluia. прославления и Des профессионалисты, chantres которые qui ont играют une на voix гитаре. d'ange. И
tie ka to paklenės golos angel. Il peut y avoir des moments difficiles pour Može un biti serviteur de Christ. čaželi momenti dla služitelja Krista. Alléluia. Alléluia. Et c'est à ce moment que tu te confirmes. Et- Je suis serviteur de Christ. Et t'avais ta moment quand tu являешься служителем Христа. Vous savez, il y a des gens, lorsque leur compagnie va bien, l'entreprise va bien, Вы знаете, если люди, когда их предприятие все нормально, il va dire, ah, je travaille à telle compagnie. они скажут, я работаю в таком Oui, предприятии. Coca-Cola, c'est là, je travaille. Да, я работаю в Telle Coca-Cola autre compagnie, c'est là que je travaille, Или parce que другая tout va bien. компания, я там работаю, потому что все хорошо. Mais dès qu'il y a des difficultés, Но когда есть трудность, que la compagnie connaît des problèmes, когда проблем у этой компании, il est parti, il a trouvé un autre emploi. он находит другую работу. Mais avec Jésus-Christ, ce n'est pas un emploi. И avec Иисус это не работа. Alléluia. Аллилуйя. C'est la vie qu'il nous donne. Это жизнь Он нам Nous дает. sommes, quelqu'un peut dire ça maintenant, je suis un serviteur, une servante de Christ. Кто-то может сказать, я Божий служитель, служитель Христа. Повторите, Est-ce пожалуйста. qu'on peut le confesser, s'il vous Вы plaît? можете это повторить? Я служитель Христа. Encore une fois. Еще раз, я служитель Христа. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Alors, Slava il dit Bogu. que quand on regarde comme des serviteurs de Christ et des dispensateurs, on va parler des dispensateurs des mystères de Dieu. И сказал, чтобы на нас смотрели как служители Христа. Gloire à Dieu. Слава Богу. Donc, nous sommes des administrateurs Мы являемся администраторами des mystères de Dieu. для тайны Божьей. Un mystère, c'est quelque chose qui est caché. То, что тайна, это то, что сокрыто. C'est quelque chose qui est caché, invisible. Это то, что закрыто, не видно. Quelque chose que la plupart des gens ne peuvent pas manifester. То, что много людей не могут увидеть. C'est quelque chose qui appartient à Dieu. Это то, что принадлежит Богу. Donc, c'est vraiment une vie encore non révélée, des faits non révélés de Dieu. Это жизнь, которая не сокрыта Бога. Ça parle d'un monde qu'on ne voit pas nécessairement avec nos yeux physiques. Это говорит о мире, который мы не видим с нашими физическими глазами. Mais le Seigneur dit que toi là, Господь говорит, что ты, dis à ton voisin, toi là, скажи твоей соседи, ты, le Seigneur dit que Господь говорит, tu es un dispensateur, ты есть тот человек, administrateur ты администратор, des mystères de Dieu. тайны Божьи. Alléluia. Аллилуйя. Ça c'est puissant, que Dieu nous aide à Это comprendre ça. сильно. Что Бог нам помог это понимать. C'est-à-dire que toi là, c'est toi qui administres Это ты, который администрирует les choses cachées de Dieu, вещи, тайные вещи Божьи. les mystères, Его тайные вещи. ce que les gens ne comprennent pas. То, что люди не понимают. Toi, tu peux prier pour quelqu'un Ты можешь молиться за человека, à qui le docteur a dit non, il n'y a plus rien à faire. у которого врач сказал, у тебя уже все, ничего Mais невозможно lorsque делать. toi, tu te mets à genoux, Но когда ты стоишь на колени, tu pries pour la personne, ты молишься для этого человека, le ciel s'ouvre. небеса открываются. C'est ça le mystère. Le ciel fait quoi? Это тайна, что небеса делают, оно открывается. La gloire de Dieu descend. И слава Божья спускается. Ton frère est guéri. И твой брат исцелен. Ta soeur est guérie. Твоя сестра исцелена. Délivrée. Освобождена. Mystère de Dieu. Это тайна Божья. Tu es administrateur, Ты administratrice. администратрица Бога. Alléluia. Аллилуйя. Il faut administrer. Dis à quelqu'un, hey, il faut administrer. Скажи, Hein? кто-то ты должен администрировать. Fais-le, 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 fais-le. Делайте. Alléluia. Аллилуйя. Il dit que nous sommes des administrateurs. Он говорит, что мы являемся администратор, управитель. Donc c'est nous qui contrôlons. Un administrateur, il contrôle, il gère. Это мы контролируем. Администратор, управитель, это человек, который управляет. Il agit. Он действует. Il signe. Он подписывает. Il signe un papier. Он подписывает Et бумагу. il dit, je suis d'accord. Он говорит, что я согласен. Monsieur, partez. Мужчина, идите. Il déclarait les portes s'ouvrent. Он провозглашает, дверь открывается. Ça me donne la joie. Это Acclamons мне le дает Seigneur. радость. Ça, Аккламируем c'est Господа. merveilleux. Это замечательно. Alléluia. Аллилуйя. Bien aimé, la parole de Dieu est la vérité. Возлюблено, Слово Божье, это Je истина. vais vous dire une chose. Vous savez, lorsqu'une porte se ferme devant toi, Я хочу тебе сказать одну вещь. Когда дверь закрывает перед тобой, écoute-moi bien. и послушай меня хорошо. Je dis, lorsqu'une porte se ferme, Я говорю, когда дверь закрывается, si une porte de cette taille se ferme devant toi, если дверь такого размера закрывает перед тобой, sache qu'il y a une grande porte comme ça que tu as ouverte devant toi. это означает, что там есть такая большая дверь, которую Бог приготовил для тебя.
C'est la vérité, c'est la parole de Dieu. Attention. Это истина, это Слово Il Божие. dit qu'il Будь est celui qui внимательны. ouvre les portes et nul ne peut fermer. Он является тот, который открывает дверь, но никто не может закрывать. Bien-aimés, Возлюбленные, vous connaissez tous notre adresse. вы знаете все наш адрес. C'était anciennement votre adresse. Это было раньше ваш адрес тоже. Lorsque nous voulions acheter ce bâtiment-là, Когда мы хотели купить это здание, bien-aimés, возлюбленные, la banque a dit non. банк сказал нет. Et pourtant, notre dossier était solide. Хотя у нас было хорошее досье. Avant ça, nous avons payé en 9 ans un autre bâtiment. До этого, в течение 9 лет, мы заплатили старое здание, которое у нас было. Donc notre dossier était solide. И наше досье было хорошее. Nos états financiers étaient 5 sur 5. Наши финансовые отчеты были 5 на 5. Все было замечательно. La banque dit non. Банк говорит нет. Bien-aimé, je suis rentré dans ma voiture. Возлюбленный, я зашел в свою машину. J'ai démarré. Я просто включил. Oh Seigneur, Я qu'est-ce говорю, о que nous Господь, allons faire? что мы будем делать? Tout de suite, le Seigneur me dit, appelle ton ami à Toronto. Сразу, что ты мне сказал? Позвони твой друг в Торонто. Mais qu'est-ce qu'il pourra? Oui, il est à Если что может Toronto. сделать? Да, он в Торонто, что может сделать? Mais nous, on est ici à Montréal. Мы здесь в Монреале. Comment il va? Ah non. Что он будет делать? Не. J'arrive à la maison. Я приезжаю домой. La voix me dit, ça ne te coûte rien. Голос мне говорит, это тебе ничего не стоит. Appelle Henry. Позвони Хенри. Je l'appelle. Я ему звоню. C'était mercredi. Это было какое-то среду. Il dit, Pasteur Serge, Он говорит, пастор Серж, je viendrai le samedi moi-même. Je prendrai l'avion, je viendrai pour régler, pour voir si je peux t'aider. я прилечу в субботу. Я возьму самолет, я посмотрю, если я могу помочь. Alors, moi, le samedi, j'étais assis dans mon bureau. В субботу я сидел у себя в кабинете. Et puis, j'avais déjà oublié. Я уже забыл. Quand on est pasteur, c'est pas facile. Когда пастор, ты знаешь, это не просто. Maman a dit tantôt, soutenons notre pasteur. C'est vrai. Мама сказала, поддерживай наш пастор. Это правда. Amen, amen. Амен, амен. Donc, j'étais là en train de recevoir des frères. Je vois quelqu'un. Я здесь был, я Je vois там. quelqu'un dans la vie. Я вижу человека, который... Je dis, mais oui, Я говорю, да, c'est vrai, il avait promis. Да, он обещал. Il est venu. Он приехал, Il a regardé tous он les bâtiments. посмотрели здание. Il a dit, Pasteur Serge, donne-moi 4 jours. Он сказал, пастор Серж, дай мне 4 дня. On va faire une réunion avec notre CA. Мы будем собираться с нашей СЕА. Il est revenu. Il me rappelle 4 jours après. После 4 дня он мне позвонил. Donc le vendredi soir, il me rappelle. Non, Que- le mercredi suivant, То есть следующая среда он au позвонил. soir, il me rappelle. Вечером он звонит. Il me dit, Он Pasteur мне говорит, Serge, пастор Серж, le conseil d'administration a signé. наш СЕА подписал. Vous avez votre hypothèque. У вас есть ваша ипотека. Et vous savez quoi? Vous знаете что? On avait un point en moins que ce que la banque a refusé ici. У нас была одна точка меньше, которую банк здесь отказался. Une petite porte est fermée. Маленькая дверь была закрыта. Dieu a ouvert un portail. Бог открыл большую дверь. Un portail. Большая дверь. Amen, amen. Амен, амен. Donc ne nous laissons pas décourager par les circonstances. Вот потому, чтобы обстоятельства нас не разочаровали. Parce que nous sommes des administrateurs Потому что мы являемся управителем des mystères de Dieu. тайны Божьей. Et le dernier point, И последний пункт, il dit ceci, он говорит, ce qu'on demande des administrateurs, то, что спрашивают от управителя, des dispensateurs, это те des administrateurs toujours, oui, да, управителя, c'est que chacun soit trouvé fidèle. чтобы каждый, чтобы нашли, что он верен. Alléluia. Аллилуйя. Donc ce qu'on attend de toi et de moi, То, что ожидает от тебя и от меня, ce que Dieu observe en nous, то, что Бог рассматривает в нас, c'est que chacun d'entre nous soit trouvé fidèle. чтобы каждый из нас нашли, что он верный. La fidélité, c'est quoi? Верность, что это такое? Il y a beaucoup de choses à dire là-dessus. Можно много вещей говорить о Mais верности. brièvement, Но вкратке, quelqu'un de fidèle, человек, который верный, c'est quelqu'un dont la parole a du poids. это человек, который его слово имеет определенный вес. Si votre pasteur me dit quelque chose, Если ваш пастор мне что-то говорит, même si je dors, даже если я сплю, je dis oui, oui. я говорю, да. Pourquoi? Parce que Почему? je sais Потому что я знаю, que c'est un homme fidèle. что это человек, который верный. Alléluia. Аллилуйя. Ça,
Oui, on peut acclamer le Seigneur. Мы Ça, можем c'est bon. аккламировать Господа за это. Это хорошо. Amen, amen. Амен, амен. C'est ça qui renforce l'unité dans l'église. Это то, что соединяет и делает единство в церковь, Nous подкрепляет. devons, maman l'a dit, nous devons nous aimer les uns les autres. Мама сказала, мы должны друг друга любить. C'est important. Это очень важно. Alléluia. Аллилуйя. Ça renforce la fidélité et l'amour. Это укрепляет верность и любовь. Parce que lorsque nous nous aimons, Потому что если мы друг друга любим, automatiquement, автоматом nous devenons fidèles les uns aux autres. мы становимся верностью друг друга. Alléluia. Аллилуйя. Donc rien ne peut pénétrer pour semer la confusion. Ничего не может войти, чтобы создавать какие-то ситуации неприятные. Nous sommes fidèles les uns aux autres. Потому что мы верны друг друга. Nous sommes fidèles d'abord à Dieu Мы сначала верны Богом et à sa parole. и Его Слово. Que chacun soit trouvé fidèle. Чтобы каждый нашелся, что Mais он voilà que верный. nous ne voyons pas Dieu. И мы не видим Бога. Hein? Да? Mais je vois mon frère Charlemagne. Я вижу мой брат Шарлемань. Je vois le pasteur. Я вижу Je пастора. vois maman. Я вижу Ma маму. maman pasteur. Я вижу мама Je vous пастора. vois. Я вас вижу. Mais si je veux être fidèle à Dieu, Если я хочу быть верным Богом, que je ne vois pas, который я не вижу, je dois être fidèle à vous. я как ему верен вам. Alléluia. Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Est-ce qu'on peut acclamer le Мы Seigneur можем très fort? аккламировать Господа. Que Dieu vous bénisse. Да благословит вас Господь. Je sais que Dieu a de grandes choses pour votre assemblée. Я знаю, что Бог имеет великие вещи для вашей церкви. Alléluia. Аллилуйя! Vous êtes une grande église. Вы являетесь большой церковью. J'ai entendu juste un amen. Я Je услышал dis только encore, один vous êtes амен. une grande église. Я повторяю, вы большой церковь. Je dis, vous êtes une église puissante. Я повторяю, что вы сильная церковь. Attendez, vous n'entendez pas ce Вы не matin. понимаете, Vous что êtes я un peu говорю. Fais comme ça. Direct так. Вы что-то не слышите. Ok, je vais répéter. Я повторю. Vous êtes une église puissante. Вы могучая церковь. Vous êtes une église forte. Вы сильная Le церковь. Seigneur est avec vous. Бог с вами. Vous êtes plus que Вы vainqueurs. больше, чем победители. Vous êtes bénis de Dieu. Вы благословите от Господа. Alléluia. Аллилуйя. Que Dieu vous bénisse. Да благословит вас Господь. Notre église vous bénit. Наша церковь вас благословляет. Nous vous aimons Мы вас любим pour toujours. навсегда. Je vais juste transmettre Я только хочу передавать à notre pasteur Prisque notre pasteur Prisque et à maman. и Maman мама. pasteur, venez. Мама пастор, приходи сюда. On va honorer notre maman d'abord. Мы почитаем Ça, c'est сначала ma нашу femme qui a маму. acheté pour vous. Это моя жена купила для вас. Спасибо Et ça, большое. c'est pour notre pasteur. Это для нашего пастора. Да благословит вас Господь. Que toute l'église soit bénie dans le nom de Чтобы Jésus. вся церковь была благословена во имя Иисуса. Merci beaucoup. Спасибо большое. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.